Всем привет! Сегодня мы под Всеволожском будем делать видеообзор большого кирпичного дома. Это баня у этого дома, это территория, а это непосредственно сам коттедж. Двухэтажный дом плюс цокольный этаж, 7 там или 8 спальных комнат. Сейчас посчитаем. Вот, большая гостиная с камином. Территория, вот вы видите, не пострижена, к сожалению, но обещали исправить. И вот такая вот банька с верандой. Так, в баню сейчас пойдем. Сейчас сначала вот здесь нюанс. У нас мангальная зона, накрытая, со светом. Вот, решетки, шампура. Вот, все готово уже. Баня. Баня настоящая, русская. Пахнет просто сногсшибательно. Пойдемте сейчас посмотрим. Вот. Так, заходим. Включаем свет. Вот. Все простенько. Лавочки, столик, печка. Топится. Уже. Ага, не открыть. Вот. Дальше. Помывочная с душиком. Вот. И непосредственно парная. Вот как это. Камни внутри. Вот. Запах просто сногсшибательный. Ну, человек 6 здесь может, я думаю, что расположиться. Вот. Так что так. По бане все. Пойдемте непосредственно в коттедж. Так, коттедж. Вот он, вход. Так, заходим в дом. Теплая веранда стеклянная с панорамным освещением тут вокруг. Дальше заходим. Большая гардеробная. Вот тут вешалочки, тапочки, все есть. Вот. Дальше пошли, заходим в гостиную. Большая гостиная с мягкими диванами, тоже окна, вот просто такая. И вот такой вот стол, тут добавляется, если много народу, и камин с телевизором. Вот, там колоночки, все есть. Вот такая вот штука. Так, как это выглядит с этой стороны? Вот так вот. Вот. Дальше на первом этаже здесь еще расположен санузел с душевой. Вот он и со стиральной машиной. И большая кухня. Тоже столик, угловой диванчик. Так, ну здесь что? Все, газовая плита, духовка, посудомоечная машина. Тут всякая куча утвари. Вот, посуда. Вот она вся тут один к одному стоит. Вот, стаканчики. Все, в принципе, все, что нужно, все есть. Чайничек. Вот, в общем, оборудовано полностью. Так, дальше, ну, пойдемте наверх, на второй этаж. Так, лесенка длинная, удобная, красивая еще, ко всему прочему. Вот, слева первая комната с барной стоечкой и бильярдом. Это у нас американка, ну такой небольшой столик. Вот, диванчик, тоже окна, все вот так вот все есть.
Дальше еще полэтажа вверх. Здесь еще 2 спальные комнаты. Уже кресло-кровать. И 2 кроватки. Полуторка и двуспальная. Еще одна комната с угловым диванчиком и кроватью двуспальной. Так, вот участок, как выглядит с этой стороны. Вон баня. Вот, беседка. Все там. Здесь же... Ага, привет. Санузел с ванной и туалетом. Так, внизу в цокольном этаже еще 3 комнаты. Сейчас спускаемся туда, посмотрим. Вот, ну там все простенько, переночевать. Так, ага. Вот она, вот же лесенка. Так, комната раз. Здесь полутораспальная кроватка. И здесь все уже накрыто, постельное белье, все уже сложно. Сейчас гости уже будут заезжать. Пианино, вот оно. Ага. Работает. Может быть, даже настроено. Так, дальше. Еще одна спальная комната с 4 полутораспальными кроватями. Вот они. И еще одна комнатка. Здесь 3. Раз, два, 3. Вот. Так что, так, по дому все. Так что, welcome. Близко, хорошо, чисто, много спальных мест. Есть пианино. Вот оно.